Что вы здесь делаете? Вот разговаривайте здесь. Господин Павел, скажите, пожалуйста... Есть... Что тут такое здесь? Пожалуйста, сделайте что-нибудь, понимаете? Сделайте что-нибудь. У вас два лет это знает. Все закроют глаза на Можно я там открою? Вы не скажете... Коррупция не была на Украине. Секс не был на Советский Союз. Господин Павел, скажите, пожалуйста, вот те проявления коррупции, которые вы видите здесь у нас э, в Украине и в Виннице. Э, это почему-то никто не хочет работать, не хочет в жить, понимаете? Все. Сколько человек у вас на предприятии работает? Это 30 людей, было много больше. 30 человек, то есть 30 человек, 30 семей, вы даете бюджет и Это, это, это никому не интересует, это не пожарник интересует, налог не интересует, это никому не интересует. Они приходят к вам в гости? Они не уходят. И следующий Приходят, Да. Я хочу... Но я послал их на лебель, Я хочу вам сказать, что вот перед вами гражданин Бельгии, который сегодня своим маленьким производством на предприятии шьет тельняшки, маски для наших военнослужащих, которые проходят службу в Луганске Донецкой области. Господина Патрика звертаются с Черневецкой, Тернопольской и других областей Приїжджають, він е, теж приймає участь. Наскільки я знаю, е, в колектив прийняв рішення один день відпрацювати безоплатно для того, щоб якимось чином внести вклад для того, щоб підтримати Збройні Сили України, пошити їм щось і передати для військових формування. Це правильно? Спасибо. <праць>